Котик сидит. Вон котик. Смотри, смотри, Да котик. вижу котика, и чё? Да, ну живой в Да багажнике. вижу котика, и чё? А как он там попал? Ты ему скажи, что у него котенок. Напуганный такой маленький. Сказали. Господи, чего-чего. Ай, убегает, убегает. Смотри. Куда вы сейчас двинет? Чего посреди дороги? Почему, ну, котенок? С собой А он возьми. вылез, наверное, может, переноска там стоит? С котятами? Что-то везут, видать, а он это... Откуда вылез? А, переноска внутри. Где он вылез? Малявочка. А как он так вылез? А это место это. А, она вся открылась. А я смотрю, сидит вон. Один мелкий такой. Я думаю, что за... Блин, коробка нифига не расписалась. Самое мимимишное что-то.